Ну что, пацаны, куда едем? Поедем куда-то покушать? Да. Ого! А что это у вас? Что это вы такое крутите? Ничего себе! Ну ничего себе, какие у вас классные штучки! А где вы такие взяли? Кто вам принес? Мама! Японцы. Японцы принесли. Мама! Ну что, едем куда-то покушать? Да. Поехали. Едем кушать кебаб? Да! Поехали! И пиццу! И хорошо. Эти детки вечно что-то такое придумают. Я даже не знаю. Детки, а дадите мне поиграться такими штучками? Конечно, нет. Детки, а что вы делаете? Вы что, опять крутите вот это? Я же вам сказала кушать. Я кушаю. Ты фольгу уже ешь, кошмар какой-то. Картошки лежит на машине. А я ем. Ну хватит, детки, уже. Все, прекращайте с этими штуками. Уже надоело, честное слово. Вы уже даже нифига не соображаете. Все мы соображаем. Да, я вижу, как вы соображаете. Максим, смотри, что ты уже ешь. Детки, я вам сколько раз говорила, хватит уже крутить эту всю фигню. Кушайте. Посмотрите, вы уже едите фольгу, уже не картошку едите, а бумагу едите. Мама, хватит уже. Давай, Максимка, уже кушай, уже доедай. Что ты ешь? Ты посмотри, что ты кушаешь. Кошмар какой-то. Ну вы уже совсем с ума посходили. Я ем чай. Кошмар, детки, какие же вы у меня вредные, а! Вот что бывает, когда не смотришь, как кушать и куда кушать, а! Ужас какой-то, я не знаю, что мне с вами делать. Дуська, ты как так ел? Ты куда смотрел? Куда? Ты сюда? Конечно же, ты сюда смотрел. Ужас. На колени. Там в машине. Под задницей. Кругом эти штуки. Максимка, а дай мне поиграться хоть одной такой штучкой. Ну, пожалуйста. Нет. Ну, дай мне, пожалуйста, поиграться. Ну, хоть одну. Смотри, сколько у вас. Же нет. Жадина. Конечно же нет. И ты жадина. Смотрите, сколько у вас есть. Ах, так. Жадины вы. Все, а у меня вот что есть. И я вам это не дам. Вот какой у меня есть. И вот какой у меня есть. И я вам это не дам. Вау, какие. Они светятся. Вот этот светится ночью, между прочим.
Смотри, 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 спешит, спешит. Попугай хочет телефон. Смотри, как пытается. Сильно, сильно тянет. Смотри, как схватил и держит. Чао. Смотри, как пытается достать. Ты, блин. Смотри, двумя лапами, смотри. Смотри, разозлился, разозлился. Что такое? Сейчас две лапы вытянет. Хоть что-нибудь дайте. Не знает, не знает, что. Что сказал? Так. Может, тебе камеру дать? Что? Может, тебе камеру дать? Так. Сейчас будет кричать.